Дорогая Фиона, пожалуйста, присоединись к нам на королевском балу в честь твоего бракосочетания. Мы очень ждем знакомства с твоим прекрасным принцем. С любовью, папа и мама. Королевский бал? Мы не едем. Что? Весь город собрался, чтобы приветствовать принцессу Фиону и Шрека. Боже, какие наряды! Смотрите, спящая красавица! Ненавижу бальные шоу. Переключите на колесо пыток. Не буду ничего переключать. Смотрите, это они! Фиона! Вы идите, а я припаркую карету. Я же говорил, что нам не стоило сюда приезжать. Они мои родители. Милые, они заперли тебя в башне. Разве она не должна была поцеловаться с прекрасным принцем и разрушить проклятие? Привет, Гарольд. Нам нужно поговорить. Вообще-то фея крестная. Ты помнишь моего сына, прекрасного принца? Фиона и принц будут вместе. Простите, я хотел бы заказать убийство орка. С такой работой может справиться лишь один парень. Молите о пощаде у кота в сапогах. Береги Шрек, у него есть пряжки. Комок шерсти, какая гадость. Шрек, не так уж плохо, просто темно, льет дождь, и король нанял киллера, чтобы тебя убить. DreamWorks Pictures представляет. Шрек, давай оставим его себе. Что? Ослик, посмотри на него, у него такие милые сапожки. Осел. Я таю. Принцесса Фиона. Шрек. И кот в сапогах. Но для тебя, детка, кто угодно. Шрек 2. Снадобье, жили они счастливо. Дай попробовать. Осел, ты... Жеребец, Шрек, посмотри на меня. Я скачу галопом. И... Что?